Всем привет, вы на канале Лизуша Аватария. Сегодня я буду покупать камин, который дает 3000 комфорта. Я сейчас в комнату магазин. Так, вот мы идем. Так-то хламчик, вот магаз. Вот этот кактус. Все меняться. Я надеюсь, что она все-таки согласится. Он очень дорогой. Так, я напишу, он очень дорогой. Нет, мне мало. Он дорого стоит. Блин, надеюсь, мы все-таки обменяемся с ней. Этот камин прекрасен. Так. Я сегодня, мандариновое дерево, тогда можно еще 4 шарового. Ладно. Ок. ТПС. Все. Не хочет обмениваться? Отправлено. Бери. Стоп, а вдруг она меня обманет? Забыла камин взять. Вот. Так, подождите, это очень важный момент. Потому что посмотрите, сколько этот кактус дает комфорта. Камин, если что, дает 3000 комфорта. А вот смотрите, сколько дает кактус. 1500. Ну ничего так, конечно, я понимаю, но, камин. Камин это самое то. Все, жду эту девочку, только твою. Где? На всякий случай покажу паспорт. Вот паспорт. ID. Все, обменяться предметами. Так, подождите. Ладно. Выбрать. Меняться. Обменяться. Все. Ура! Спасибо. Ура! Я купила этот камин. Ура! Поздравьте меня, я рада. Так, пошлите в какую-нибудь комнату его поставим. Вот сюда. Офигеть! Она еще не знает, насколько этот камин дорогой. Ну, как дорогой? Не знаю, кактус тоже дорогой. В принципе, бюджетный такой обменчик. Ну вот. Все рада. Смотрите, как он к этой комнате подходит. Так, где это только твоя? Я ей скажу спасибо. Она меня просто не увидела. Спасибо только твоей. Да, где она? Твоя навеки. Мотяпанк. Только твоя. Только твоя. Только твоя. А вот она, вот она. Она не в сети. Ну, зато у меня теперь есть каминчик. Поздравьте меня. Я очень рада. Кстати, вот я геометрия. Если меня встретите, можете добавлять в приятели. Вот. У меня есть випка, все такое. Я не буду, наверное, скрывать информацию. Я помолвлена. Чего там такого? В принципе, да. И сейчас еще
сниму, так сказать, трату. Давайте с серебра. Давайте я что-нибудь куплю. Декор. Что-нибудь просто так куплю, если вам хочется это увидеть, то смотрите. Я вас не заставляю. Так-то конец видео, я просто так-то покупаю. Смотрите. Распродажи вот эти вот. Я, наверное, куплю вот это. Я знаю, в какую я эту комнату поставлю. Так, смотрите. Так, куда я это поставлю? Подождите, у меня здесь комната самый умный есть. Вот, самый умный. Я туда поставлю. Ну, вот так вот. У меня еще есть сабля. Ну вот, все. Это, в принципе, конец видео. Но на этом было все. С вами была я, Лиза. Всем пока!